Национальности Австро-Венгрии после Первой мировой войны отказались от общего государства. Поэтому и представители немцев провозгласили свое государство. Условия для нового государства, однако, диктовали державы-победительницы. Последний император Карл I вместе со своей семьей был сослан в изгнание. Требуемое тогда всеми партиями присоединение Австрии к Германии запретили союзники. За границей государства шли споры, которые решались дипломатическим путем, а отчасти и силой оружия. Особенно спорными оказались как южная граница Каринтии, так и присоединение Бургенланда. Весьма сложно проходило и создание прочной экономической основы. Политические силы в Австрии все более враждебно относились друг к другу. Применение силы в политике стало обыденным делом. Вот почему формировались военизированные отряды, среди которых следует назвать как главные, примыкающие к мещанскому лагерю Хаймвер, объединение бывших фронтовиков, Остмаркский штурмшар, а также республиканский Шуцбунд социал-демократической партии. Сюда относятся и формирование национал-социалистов. В совокупности все эти отряды по численности далеко превосходили регулярные вооруженные силы Австрии, сформированной согласно Сен-Женбергскому мирному договору из кадровых военнослужащих Бундесхер. С 1927 года царили условия наподобие гражданской войны. Правительство христианско-социального федерального канцлера Дольфуса, преследовавшее все более авторитарный курс, воспользовалось в 1933 году патовым положением в парламенте для его распуска и заменило в конечном итоге тогдашнюю демократическую конструкцию профессионально-сословной. Гражданская война достигла своего апогея, когда в феврале 1934 года произошло восстание запрещенного тем временем Шуцбунда, а в июле того же года убийство Дольфуса членами нелегального нацистского отряда СС. В Вене и некоторых федеральных землях разыгрывались обширные боевые действия. Сближение Австрии с фашистским государством-протектором Италией привело к полной ее изоляции, когда Муссолини с Гитлером нашли общий язык. Федеральный канцлер Шушник, оказавшись на переговорах с Гитлером в Берchtesgadene, под сильным нажимом усматривал выход из сложившегося положения в проведении референдума о независимости Австрии, назначенном на 13 марта 1938 года. Когда Гитлер угрозил с немедленным военным вторжением, запуганный канцлер 11 марта подал в отставку, а некоторое время спустя и федеральный президент Миклас. 12 марта германский вермахт вошел в Австрию, причем часть населения приветствовала его радостно. Сформированное еще 11 марта новое национал-социалистическое правительство Австрии легализировало уже совершенное насильственное присоединение к германскому государству Аншлюс. Австрия как государство прекратила свое существование. Национал-социалистическая диктатура привела не только к смене элит, к принудительной иммиграции и к преследованиям, она и в кратчайшие сроки приготовила страну к войне. Родом из Австрии военнослужащие сражались на всех фронтах, особенно большое количество из них под Сталинградом. Австрийцы служили, однако, и в армиях союзников. С 1943 года страна под названием Альпен und Donau-Reichsgaue стала театром воздушной войны, а в южных районах – ведение преимущественно со стороны Югославии партизанской войны. Тем временем преследование евреев и противников национал-социалистического режима дошло до кульминационного пункта. Несмотря на постепенно крепнувшее сопротивление и участие австрийцев в попытке 20 июля 1944 года устранить Гитлера, страна оставалась составной частью политических и военных структур германского государства. Ей пришлось, наконец, с марта по май 1945 года испытывать ужасы войны
на своей земле. Но она стала и свидетельницей освобождения союзниками и капитуляции вермахта. В середине апреля Карл Реннер успел сформировать новое австрийское правительство, провозгласить независимость страны и тем самым дать начало возрождению Австрии.